здорово! И сегодня разговор пойдет не о Днепре. Я знаю, что многие из вас уже ждут очередных видосов. А пойдет разговор о мотоцикле, о моторе от мотоцикла РФ. Значит, частая проблема, вылетает вторая передача в коробке. Значит, что как бы разговор вести? Вот, пожалуйста, ситуация. Вот это вот вилочка, соответственно, видно, что в ней есть износ зачуханности. Она, когда стоит там, вон, себе, вот это шестерня, сори. Значит, вот у нее такой люфт появляется. Ну, это так, для образности. И начинает там дергать. И потом вот эти вот части, вот там вот они зализываются, сбиваются, ломаются. В той шестерне происходит, в принципе, аналогичное. Вот оно бачно, да. Значит, для сведения, вилки, вот именно с этого вала, они взаимозаменяемые. То есть менять не хочу. Вот, значит, было вот заменено, да, тут вилочки, коперный вал тоже поменяли, потому что были там проблемы. Значит, при сборке, сразу хочу сказать, мажутся, то есть герметиком замазывается все абсолютно, за исключением вот этих вот двух мест. Почему? Потому что вот эти два болта выходят своими шляпками в картер двигателя. Вот они, в поддон. Целесообразности их смазывания никакого. И прошу обратить внимание, вот эту часть и вот эту сильно герметиком мазать не надо. Почему? А потому что здесь имеются каналы. Вот поэтому-то и нельзя. Значит, собираем, меняем. Коробка подходит с 900 на 600, с 1100 Gixxer GSX. Вот. Взаимозаменяемость вот такая вот. Короче, ставим пальцы вверх-вниз, ждем очередных видосов и не сильно не волнуемся. Я буду вам благодарен. Вот. Всех, короче, с праздниками. С 8 марта, с наступающим. Не забудьте джакать свою вторую половинку как следует, чтобы она была довольна. Вот. Короче, до свидос.